Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Начать программу мне хотелось бы тремя замечательными словами, которые всегда идут вместе: вера, надежда и любовь. Эти, на первый взгляд, простые слова имеют удивительную способность наполнять человека светом и теплом изнутри. Мы порой и не задумываемся, что чувствуем себя счастливыми только при наличии веры, любви и надежды в наших сердцах. И как только одной из этих составляющих не хватает, то и жизнь наша становится неполноценной. Понятия веры, надежды и любви знакомы каждому, но их истинный смысл способен понять только тот человек, который стремится к этим добродетелям и проносит их через всю свою жизнь. Одними из таких людей можно смело назвать удивительную пару итальянца Луиджи Педута и украинку Макрину Юрсук, чья жизнь твердо стояла на трех прочных основаниях веры, любви и надежды. Их история началась в 1943 году в австрийском лагере для военнопленных. Молодые, 20-летние Макрина и Луиджи полюбили друг друга с первого взгляда. В тех тяжелых условиях жизни концлагеря самым большим проявлением любви была помощь друг другу выжить. Каждый день, говоря на разных языках, находясь в разных бараках, они верили, что будут однажды вместе. Они надеялись, что наступит конец войне, и любили друг друга сильнее с каждым днем. Их история любви длилась 2 года. В 1945 году лагерь освободили. Советские солдаты начали отправлять бывших пленных на родину. Луиджи решил, что вместе с Макриной поедет в Украину, но ему не разрешили. Влюбленным пришлось расстаться и из-за жесткой политики Советского Союза утратить все контакты. Но несмотря ни на что, они продолжали любить, верить и надеяться, что однажды все-таки встретятся. Их ожидание продлилось 60 лет. И в возрасте 80 лет, благодаря программе «Жди меня», Луиджи и Макрина увидели вновь друг друга. А спустя несколько лет в Киеве, в Мариинском парке, был открыт памятник веры, надежды и любви. Скульптура 2 обнявшихся, далеко не молодых влюбленных, которые не переставали верить, надеяться и любить 60 лет. Эта история вдохновила миллионы людей и вселила уверенность в сердца, что если продолжать верить, надеяться и любить, то рано или поздно все желания сердца исполнятся. Потому что человек, имеющий любовь, обязательно имеет и веру, и надежду. Если же он теряет веру, угасает и надежда, исчезает любовь. Очень часто наша вера испытывается различными жизненными трудностями. Но сталкиваясь с такими обстоятельствами, важно помнить всегда, что они даны нам всего лишь для проверки. Что, продолжая верить, надеяться и любить, мы обязательно увидим то, к чему стремились всю жизнь. Я желаю нам всем сегодня, чтобы сердца наши были наполнены тем светом внутри, который зажигают только вера, надежда и любовь. Будьте счастливы сегодня и всегда.